сегодня хочу поделиться на одну тему словом. В общем, такие размышления у меня были на этой неделе. И я вот расскажу немножко как бы такую мини-притчу, которая, собственно, и натолкнула меня на эти размышления. Или так даже скажем, которая сформировала эти размышления в нечто такое, чем я сегодня хочу поделиться. И, наверное, вы слышали такой образ, что жизнь наша похожа на супермаркет, где, ходя между рядов, ты можешь кидать в свою тележку все, что тебе хочется. И сколько бы ты ни набрал, в конце, помни, будет касса. За все нужно будет заплатить. Да? И вот так вот, знаете, так действительно бывает. Ты вот идешь по жизни, и ты буквально берешь все, что тебе хочется. Там туда пошел, это взял, захотел этим быть, стал этим, захотел время на это потратить, потратил на это время. Знаете, вот живешь как бы как хочешь. То есть вот как вот душе твоей угодно, да? Но притча говорит о том, что да, касса будет. Будет касса. И она говорит о том, что, конечно, время важно, которое мы проживаем, и, конечно, оно коротко, да, но, значит, что коротко? Не безгранично, да, и вследствие оно, вот в конце, оно будет, все, что ты делаешь, будет оценено. Дана будет оценка этому. Кстати, брат у нас вот недавно про оценку говорил, да? Вот. То есть на что мы потратили свое время. И есть вот это, один такой момент вот в этой притче, в который, собственно, и навел меня на эти размышления. Это время, которое я провожу условно в супермаркете, да? Как я его провожу, то есть это время. И что я кидаю в телегу. Вы были в супермаркетах же, да? Да. Ну, мы все были в супермаркете. И знаешь, когда ты туда заходишь, там просто масса всего. И вот ты едешь, заходишь туда с пустой телегой, и ты начинаешь закидывать в нее. Да, кто-то больше, кто-то меньше, дело не в этом, да. Ну, как у нас обычно бывает, среди же товаров есть и полезные товары, и не очень полезные, и вообще не полезные есть товары, да. То есть, настолько все там вот так вот вперемешку, что просто порой даже глаз радуется. Хочется и это закинуть, и это закинуть, и это закинуть. И мы, знаете, интересно, что часто мы берем, к сожалению, не то, что нужно, а то, что хочется. Не то, что важно, а то, что захотелось. Бывает такое? Бывает. Пришли, например, вот нужен хлеб. Выходите с полной телегой, сало, там, абрикосы, арбузы, короче, вот так вот, и все захотелось просто, да? Поэтому у меня один, говорит, знакомый, говорит, ты, говорит, голодный, в магазин никогда не ходи, говорит. Иначе ты там все скупишь, да? И вот, интересно, что вот наши походы в магазины часто заканчивается тем, что мы кидаем все, что хочется, в корзину. А вот представьте магазин, в котором бы тебе давали только то, что тебе действительно надо. Ой. Да? Интересный магазин. Ну ты заходишь, да, у тебя там такой план уже вообще, а тебе дают... Там дают тебе только то, что нужно. И говорят, вам сегодня нужно только уже стакан воды и все. И лечь спать. Это неинтересно. Да, это неинтересно. Но это вечером, если ты заходишь. Если утром тебе там на завтрак там что-нибудь дают, там еще что-то, да? Ну, вот просто представьте, ты заходишь в магазин, да? Ты хочешь сахар купить килограмм, а тебе маленькую баночку меда дают. С медом теперь надо. Я хочу сахар, мед. Это будет полезнее для вас. Да? Ну я не люблю мед, но он полезный. Сахар-то не полезный, да? И вот я, конечно, такой магазин представить не могу. Но знаете, что я представил? Учитывая то, что я с чем поделился, да, как я провожу время в супермаркете и что я кидаю в корзину, я представил церковь. Как я провожу время в церкви, в собрании. Представляете, то есть я просто подумал, что для меня вот этот супермаркет, то есть чем я пользуюсь, вот сестра сегодня спросила, как вы, говорит, в чем вы успешны, да, вот скажите что-нибудь. И знаете, я сразу подумал, я успешен в том, что я познаю своего Бога.
Вот здесь точно я могу сказать, что у меня есть определенный успех. Я его познаю. Я не остался тем человеком, который пришел сюда в первый день. То есть у меня есть процесс, где я познаю Бога, я познаю Его характер. Я могу сегодня на свою жизнь просто посмотреть и сказать, что я живу сегодня так, благодаря тому, что я Его познаю. Бога. И это не то, чтобы типа я Его познал полностью. Это невозможно. Просто невозможно. Но я в процессе. Да, и вот у меня есть определенный успех. И вот в церкви это произошло. Не где-то, а в церкви. И я думаю, вот в моей жизни, кстати, Писание говорит, что все, что в Боге, можно купить, но бесплатно. Есть там где-то место Писания такое: бери, говорит, в Боге все даром. Даром. Покупайте, Господи, там что-то там туда-сюда, и все это даром. И вот мой, знаете, вот образно супермаркет. То есть я представил, где я затариваюсь так вот, чтобы по жизни, я не просто сейчас о продуктах говорю, что меня учит, ценности формирует, культуру какую-то во мне формирует, отношение мое ко всему формирует. Это, дорогие, церковь, то есть это собрание. И вот как я веду себя в церкви, как я провожу это время в собрании. А еще интересно, знаете, если я захожу сюда с телегой, ну вот этой, да, которая как в супермаркете, представьте, вы с телегой зашли. Вот есть у вас такая духовная тачка, куда вы складываете свои все откровения? Ну да. Конечно. Ну, грубо говоря, да? Да. Тачка. Так вот, что ты делаешь с тем, что Бог тебе дает? Что ты делаешь, что Бог тебе дает, а Он-то дает не то, что хочется, Это да. а то, что надо. Аминь. Понимаете? Ты думаешь, да не, мне вот это надо. А Он говорит, нет, тебе надо вот это. И вот очень важно, то есть вот эта мысль, что я делаю. И давайте вот откроем вместе с вами, надо же местописание, там, чтобы вы как бы не сказали ничего про меня, что делился тут своими тут мыслями, с нами там или еще чем-то. Нет, давайте по Писанию. Давайте откроем книгу Екклесиаст. Есть там такие слова. Книга Екклесиаст, 4 глава, 17 стих. Написано, вы знаете, да, кто такой Екклесиаст? Да, это суть того, что это Соломон. Да. Вот. Проповедник, так называется, книга проповедника, как бы говорят, что это Соломон написал. Так вот, написано: наблюдай за ногою твоею, когда идешь в Дом Божий, и будь готов более к слушанию, нежели к жертвоприношению, ибо они не думают, что худо делают. Ибо они не думают, что худо делают. Да, кто это они? А кто такие они? Вот, давайте современный перевод прочитаем. Следи за своим поведением, когда идешь в Дом Божий. Лучше прийти туда, чтобы слушать, нежели приносить необдуманную жертву, подобно глупцам, которые даже не знают, что творят зло. Жертвой творят зло. Вот. И вот этот проповедник, да, Екклесиаст, он говорит: наблюдай, как ты себя, по сути, ведешь в Доме Божьем. Не то чтобы, в смысле, какой походкой ты идешь в церковь, в Дом Божий, да? Не об этом вообще говорится. Не то, что в смысле, что ты там увидел и о чем подумал, когда ты шел в Дом Божий. Он буквально сразу корректирует о том, что как ты себя ведешь в Доме Божьем. То есть он говорит, лучше прийти туда, чтобы слушать. Лучше прийти туда, чтобы слушать. И интересно, да? А что в Доме Божьем говорят? Слово Божие. Да, говорят Слово Божие. И вот, знаете, однажды Иисус сказал такие слова. Давайте сразу еще один место Писания откроем. Луки 6 глава, 45 стих. Написано: добрый человек из доброго сокровища сердца своего выносит доброе, а злой человек из злого сокровища сердца своего выносит злое. Да? То есть у доброго есть доброе, у злого есть злое. И вот он говорит так, почему? Потому что человек, дорогие, человек по жизни собирает ценное для себя. Понимаете? Есть вещи, которые мы в жизни проходим, и есть то, что нам нравится, то, что мы вкладываемся, то, что для нас важно, и мы это собираем, то есть как бы оно хранится внутри нас. И вот это оно по сути еще и формирует нас, да? Смотрите, вот кто из вас записывает дела, которые нужно сделать? Или планы? Записывайте. Почему? Потому что это не важно.
Не забыть. Или наоборот, это важно? Важно. Это важно, да, мы это записываем. Почему? Мы не хотим забыть. Поэтому, знаешь, когда, вот я такую вещь заметил, когда я говорю человеку, надо сделать вот так, вот так, вот так, а этот человек в служении, то есть, и он не записывает, это печаль для меня, такой служитель. Потому что он не видит в этом важность. Но когда человек записывает, я понимаю, слушай, ему это важно. То есть он хочет это сделать, да, и он не хочет ничего забыть. Это очень важно. Или вот, допустим, смотрите, драгоценности вы где храните? Уже, да, сестры, где вы храните драгоценности? Да, да, ваши сокровища, конечно, на небесах, да, я уверен. Но вы ложите их в какую-то коробочку, там, я не знаю, может быть, шкатулочку, что-то, да? Вы же не кидаете их там, в смысле, под раковину забросили все это там, знаете, серьги туда, браслеты в окно там, и такое, знаете, все мое, я знаю, где все лежит. Да нет, конечно, вы же все аккуратненько складываете, порой чистите, перебираете. Драхмы, динары. Ну, я шучу. Вот. А продукты вы где храните? В холодильнике, да? Чтобы не испортились. То есть, естественно, почему? Это же важно, вы же не будете есть плохие продукты. А вот, знаете, есть еще люди, которые вот их геймерами называют. Они в игры играют. Активно в игры играют. Так вот, там тоже есть такие моменты, чтобы достижения, которые ты там за день прошел, сохранить надо. Если не сохранишь, все потерял. Как одна сестра, я помню, мне однажды, я звоню, что делаешь? По служению звоню. Она такая, варенье варю. Я говорю, зимой какое варенье варю? А она в игры играла в этот момент, да. Понимаете, в игры играет, ну, и, то есть, а в играх, ну, надо сохранять как бы свои достижения, чтобы потом ты зашел опять в эту игру и типа продолжил оттуда, откуда закончил. Вот. А я когда готовлюсь, дорогие, я когда готовлюсь к служению, я один раз так попал. Я пишу на компьютере все. То есть я давно отвык писать, в смысле, мысли свои, да, формировать на бумаге. И я пишу все это на компьютере. Но однажды, знаете, я вот так отошел от компьютера, свои дела сделал, пришел, компьютер потух. Я его раз, чин-пым, а там нет ничего. Оно все слетело. Почему? Потому что я не нажал иконочку такую «Сохранить». И я сейчас, знаете, так бывает, я пишу 2 строчки, написал, так, что-то задумался, раз, иконочку нажал «Сохранить», все, думаю. Все, когда я подумал, или там помолился, или еще что-то, или даже ушел, пришел, я открываю компьютер, у меня все как было, так и есть. Это важно для меня. Поэтому я эти вещи сохраняю, да. И вот смотрите, и мы же не просто еще храним, да, мы же сказали уже, это же мало того, что мы храним, так это еще и нас и формирует. Нас формирует, то есть то, что мы храним внутри. Формирует наш внутренний мир, который потом, конечно, и проявляется через то, что в нас. У доброго через доброе, помните мы, да, сказали? А у злого через злое, которое вылазит из него. Почему? Оно нас так сформировало. И поэтому, дорогие, поэтому Соломон однажды, притчи, 4 глава, 20 стих, сказал: «Сын мой, словам моим внимай, кричам моим преклони ухо твое, да не отходят они от глаз твоих, храни их внутри сердца твоего». Да, то есть вот все то важное, смотрите, мы же сейчас говорим о чем, о Соломоне уже, да? Все то важное, что мы слышим из книги притч, к примеру, мы должны тоже это вкладывать в свое сердце. Почему? Это Божья мудрость, выраженная словами, интеллектом Соломона, так можно сказать. Так вот, исходя из Писания, о чем говорит нам Экклесиаст, да, наблюдай за ногою твоей, то есть как идешь в храм, да, и будь готов к слушанию. То есть нам, дорогие, нужно наблюдать, как я настраиваюсь вообще на служение, на это время, которое я проведу в собрании. Готов ли я слушать? Готов ли я сохранить то, что я слышу в собрании? Ведь Господь знает, что тебе надо на самом деле. И Он хочет дать тебе это. Ты же, вот смотрите, ты же молишься, веришь, что Господь знает, о чем ты молишься? Или там думаешь? Верите? Да. И Господь, Он готов отвечать тебе. Готов отвечать. И Он не всегда отвечает тебе именно в том тайном месте, в котором ты молился.
Это приходит в виде слова, возможно, даже настолько уже сформированного, подобно, как, знаете, я вот бывает еду, включаю навигатор в машине в незнакомом городе, и мне иногда на него смотреть не надо. Потому что голос мне, у меня, кстати, голос Николая Дроздова, он мне говорит, наша сафари изменил маршрут, поэтому вам сейчас нужно повернуть направо. Понимаете? То есть он мне говорит, вот сейчас поверни. Мне не надо смотреть, я просто вижу поворот направо, я заворачиваю. Через 300 метров поверните опять направо. И я опять поворачиваю направо. Я не смотрю, мне не надо. Поэтому, дорогие, да, Господь знает, как тебе ответить, то есть что тебе сказать. То есть поэтому у Него для тебя, вот смотрите, Слово воскресения, оно как бы для всех. Но ты получаешь что-то для себя. Понимаете? Вот когда Писание говорит о том, что подобно хлебу, оно для всех. Но питание получаешь ты. Ты понимаешь? Ты не знаешь, получил ли там человек за тобой на 5-м ряду, например, там в последнем ряду там сидит человек, ты не знаешь, получил ли он окормление, но ты знаешь точно, я получил. Почему? Потому что Господь дает хлеб. Господь дает хлеб. Поэтому Бог, Он знает. Но смотрите, но мы нередко ищем больше то, что нравится нам. Нередко. Ты приходишь в супермаркет, есть важные товары, нужные, но мы берем то, что нам хочется. Мы сейчас не хотим этого, да? Но мы хотим вот этого. Поэтому, когда, естественно, приходит ситуация, человек мог быть подготовлен, то есть Писание, да, говорит, будь готов на слушание. Почему? Ну, значит, что-то важное для тебя, ты там можешь услышать. А он не слушал. Ну, он не слушал, потому что он как бы не увидел в этом нечто ценное. Он сказал, ну типа это же вот этот. А что мне вот этот? Он же ничего хорошего мне сказать не может. Поэтому я как бы в этом ценности не вижу. Я хочу то, что мне сейчас хочется. И не услышал, а тем более не сохранил. Потому что нечего было сохранять. А не принял почему, да, за ценности? А потому что сам привык оценивать, как вот у нас брат делился в воскресенье, да, здесь, пока нас не было. Делился, что люди, они привыкли оценивать даже служение. Служителей оценивать. Нравится, не нравится. Вот такое вот все, как бы. Потому что сам привык. А Бог, смотрите, интересная мысль просто. А Бог, высвобождая Слово, причем конкретной церкви, хочет, чтобы церковь Ему доверять научилась. Выбирала Его, а не свое. Понимаете? Училась от Него. Училась от Него, а не, вот смотрите, а не ковырялась в тарелке. Вы видели детей, которым ты приготовил есть, ставишь тарелку, а они так берут вилку и так, вот с таким лицом еще. И они будут. Да. Вы видели таких детей? Да. Вот представьте себе теперь, вы молитесь, Бог дает, формирует какое-то послание. Ты пришел, и ты начал ковыряться в тарелке. Это не мое, это не актуально, это не для меня. Вообще это служение, какое-то вообще. Надо отдельно их всех собрать и там им говорить. Вот. Это для них. И вот, дорогие, Писание говорит, будь готов слышать в Доме Божьем. Будь готов слышать. Не критиковать, не ковыряться в тарелке. Будь готов слышать в Доме Слово Божие. И поэтому нужно настраивать себя, слушать проповедуемое Слово. Иначе, смотрите, делая что-то другое в это время, а не слушая Слово Божие. То есть я пришел только дать десятину, а вот сегодня Слово я слушать не буду, потому что вот как бы у меня такие выводы, да? Иначе делая что-то другое, Писание говорит, ты можешь нанести просто вред. Делают зло. Кому? Ну, конечно, ты, принося десятину, например, или там пожертвование Богу, ты зло никому не причинишь. Но себе можешь причинить зло. Себе можешь причинить вред, потому что ты Бога не хочешь познавать, то есть через то, что Он открывает, а ты только через то, что тебе хочется. То есть, понимаете, вот мысль, которую я хочу. Поэтому
ты можешь нанести вред себе, ты можешь заниматься каким-то своим строительством, как Писание говорит. Да? Слушают Слово и не исполняют, и те, кто исполняет, они строят, но один строит на песке. Буквально на песке, но он этого не понимает, потому что он активно строит. У него так же стройка кипит, у него куча рабочих, у него куча подвязок, связи, там материалы привозят. Но он вообще не думает, что это уже песок. То есть, в смысле, основание это другое. И вот важно, дорогие, нам настроить себя, потому что Бог хочет, чтобы когда ты слушаешь Слово Божие, в смысле, ты готов слушать Слово Божие, Он хочет, чтобы, как в Римлянам написано, 10:17. Итак, вера от слышания, а слышание от Слова Божьего. Чтобы вера твоя созидалась. Не логика, не ум, понимаете? Мы сегодня, вот знаете, часто встречаем людей, которые рационально мыслят в церкви. У них веры уже нет. Они просто такие, знаете, мудрецы. А Бог хочет, чтобы вера созидалась твоя. Чтобы ты верил в Слово Божье, которое до сих пор может совершать какие-то вещи в нашей жизни. А мы пытаемся обосновать. Ну, наверное, это сейчас вот не происходит, потому что вот так, вот, потому что это вот туда. Да просто оставайся верен Слову Божьему. Луки 8 глава, 18 стих. Смотрите, Иисус говорит: «Итак, наблюдайте, как вы слушаете, ибо кто имеет, тому дано будет». Аллилуйя! Кто имеет, тому дано будет. А кто не имеет, у того отнимется и то, что он думает иметь. Смотрите, что ты имеешь, когда ты приходишь в Дом Божий? Что ты имеешь? Если ты имеешь веру, что Бог будет говорить тебе, если ты имеешь голод, что Бог накормит тебя, если ты имеешь жажду, что Бог восполнит, то есть вот это вот, как сказать, вот это переживание, засуху твою, то есть Он победит ее просто. Если кто имеет, тому будет дано. Дано. То, что ты хочешь, это будет дано. То есть духовные твои нужды, они будут восполнены. А кто не имеет, ничего не будет. Ничего не будет. Саул. Помните Саула? Первый царь. Я, кстати, недавно служил на молодежном выезде, тут в соседнем городе у нас. И мне предложили, типа, такой срез сделать, знаете, библейский срез о людях, которые исполнили призвание и не исполнили призвание. И я вот там вспоминал Саула, знаете, я его сразу тоже вспомнил. И вот был такой царь, первый Саул, значит, что написано в Первое царство, с 9 главы, мы перечитывать не будем. Но, в общем, знаете, что интересно? Вы все просто об этом знаете. Саул, он слышал волю Божию с тех пор, как только стал царем. Почему? Пророк Самуил был рядом всегда. И он прямо конкретно, пророк Самуил говорил: Бог хочет вот так. Саул говорит: я готов, все, пошел и не сделал, как сказал Бог. Потом опять приходит Самуил и говорит: короче, ты, конечно, странный, но Бог сказал: теперь вот сделай вот так. И он говорит: да, я готов. Я же верующий, я же в церковь хожу. Я готов. И пошел и не сделал опять так, как сказал Бог. И вы знаете, что интересно? Он знал волю Божью. Знал, потому что пророк Самуил, он ее буквально озвучивал. Буквально озвучивал. Причем при свидетелях. А Саул, он делал свое. Хотя, смотрите, хотя по-прежнему приносил жертвы Богу, если мы читаем вот эти главы, мы видим, потому что ему казалось, что с ним все нормально, и он исполняет Слово Бога. Потому что вот 1 Царств, 15 главе, там есть 13, по-моему, стих, там прям такая ситуация, знаете, пророк Самуил получает слово, что тот, опять нарушил волю Божию, то есть опять не исполнил слово, да? Он приходит к нему, а тут ему говорит, так, я образно, по-нашему сегодня: привет, пророк Самуил, я-то исполнил Слово Божие. Понимаете, то есть он буквально думает, что он продолжает жить, то есть той жизнью, которой, собственно, как Бог ему и говорил. У него все нормально. И в очередной раз, смотрите, когда там Самуил пришел опять к Саулу,
который опять не послушался Бога. И он ему говорит, Саул, 22 стих, 1 Царств, 15 глава. Послушание Богу лучше жертвы, и повиновение лучше тука овнов. То есть он говорит буквально, что ты приносишь жертвы, но Богу важнее послушание. И вот смотрите, жертвы, которые люди приносят и творят зло для себя, потому что им вообще не важно, что говорит Бог. Они просто выдумали какую-то историю, знаете, своей веры, как они должны поклоняться. Они себе просто придумали, как они должны поклоняться, как они должны верить в Бога, какой Бог для них. То есть, и они вот этим живут. Но Бог буквально говорил в его жизнь, он этого не делал. Поэтому Самуил говорит, послушание и повиновение лучше. Суть такова, что у нас должно быть, дорогие, правильное отношение к тому, что сказал нам Господь в Слове Божьем. Мы не вычеркиваем какие-то вещи, знаете, убирая что-то, мы просто должны принять эту волю, как Его, просто как Слово. Представьте человека, который пришел устраиваться на работу, да, и ему говорят, вот будешь сидеть здесь, и будешь делать вот это, а он не слушает. Да, вообще без разницы, говорите, что хотите, я буду работать как хочу, и что хочу. Понимаете, и вот он сидит там, на эти мультики смотрит там в интернете в то время, когда ему работать надо, потому что он не слушает никого. Как вы думаете, долго ли он там работать будет, играть? Ну, играть, да, мультики смотреть будет, долго ли? Да недолго, почему? Потому что суть такова, что он не сможет там работать, он не способный. Он не способный воспринять ответственность, задачи какие-то, чтобы это реализовать, понимаете? Поэтому, дорогие, с Господом то же самое. Если человек не готов слушать Слово Божие, или готов слушать только то, что ему нравится, Господь его не выгонит. Нет, Он его не выгонит. Из церкви не выгонит. Из служения не выгонит. Господь он не такой. Но худое, которое придет в жизнь такого человека, оно придет именно там, где человек этого не ждет. Это просто произойдет. На моих глазах как-то была история, знаете, один человек плохо себя вел, это было какое-то время назад. И я не знал, знаете, в смысле, у меня не было доказательств, чтобы как бы просто преподнести этому человеку. Но я знал точно, что как Писание говорит, все тайное становится явным. Оно вот так произойдет. И чем дальше, дальше он будет тянуть с этим, тем хуже это будет для него. Это не я придумал, дорогие. Это просто, оно происходит. Почему? Потому что человек перестает слышать Слово Божие. Перестает руководствоваться Словом Божьим, а просто живет по-своему. И вот и Саул вроде бы и царствовал-то он немало. Вы знаете, сколько он царствовал, кстати? Короче, теологи считают сегодня где-то около 22 лет. Считают богословы, да? А Павел говорит в Деяниях там где-то, что 40 лет царствовал Саул. Ну, да, мы не знаем, да? Но смотрите, даже если 20 лет, это немало. Это немало быть президентом 20 лет. Вы же понимаете? Немало. Но знаете, что интересно? Он царствовал немало, но Бог не был с ним. Вообще не был с ним. И это в царстве Израиля, то есть где все в Бога верят, где все Бога чтут. Вот Скиния, понимаете, все поклоняются. Аллилуйя. Так вот, Бог не отвечал ему, смотрите, ни через пророков, ни через сны, ни через Пурим, то есть жребий он кидал. Его мучили приступы гнева. Он хотел убить сына, он хотел убить Давида, он гонялся с войском за этим Давидом там. Короче, вот жизнь какая, да? Ходил к колдуне, и там дальше больше всякого. И Писание говорит, закончил он плохо. Это было естественно. Смотрите, 1 Паралипоменон, 10 глава, с 13 по 14 стих прочитаем. Так умер Саул за свое беззаконие, которое он сделал пред Господом, за то, что он не соблюл Слово Господне, и обратился к волшебнице с вопросом, а не взыскал Господа. Зато он и умертвил его, и передал царство Давиду, сыну Елисееву. Вот и все. Вот вся история. То есть суть такова, что Писание называет его беззаконником, хотя царь Израилев.
Он беззаконник, потому что жил по своим правилам. То есть он не руководствовался законом Божьим. Да, беззаконник — это человек, который не руководствуется Словом Божьим. Поэтому, конечно же, он не обратился к Господу, а поступал, как хотел. И Писание говорит, Бог нашел другого. А кого? Того, кто слушал его. Он сказал, он исполнит все мои желания, все мои хотения. Аминь. В Новом Завете, кстати, часто если вы забьете просто в поисковик такие слова, имеющий ухо да слышит, там 10-1.5 вылезет стихов, где Иисус говорит такие слова. И даже в Откровении, книге Откровений есть. И буквально Иисус говорит, имеющий ухо да слышит. Вот он говорит, речь заканчивает, имеющий ухо да слышит. То есть, что это значит, да? Это значит, что те, кто меня слушают Иисуса, да? Те, кто слушает Иисуса, услышьте, что Он говорит. Вот Он несет послание какое-то, и Он говорит, вы услышьте меня просто, если вы меня слушаете. У нас же у всех уши есть. Аминь? Аминь. Он говорит, вы меня услышите. И вот, я думаю, нам важно научиться, дорогие, слушать Слово так, чтобы услышать, чтобы понять, что Бог хочет сказать именно тебе. Будь готов слушать в собрании в Доме Божьем. Почему? Потому что Бог, Он хочет говорить церкви, но Он хочет говорить именно тебе. Аминь. Именно тебе, который, может быть, сидит и думает, это сегодня что-то служение не для меня, оно что-то какое-то у нее направленность, сразу видно там по названию. Понимаете? Оно для тебя. Оно для тебя. Если, смотрите, если слово в тебя не вмещается, это не говорит, что оно не для тебя. Ты просто понять не хочешь. Может быть, у тебя какие-то установки, блоки понаставлены, понимаете? Но Бог, Он хочет говорить тебе. Он дает хлеб тебе. Это не так, что, знаете, все вышли с хлебом и говорят, Бог сегодня такой благословил нас. Просто, и ты такой один выходишь и говоришь, а мне ничего не дал. Бог жадный. Или Бог меня не любит. Любит, и Он дает. Но ты не взял. Ты не взял. Будь готов к слышанию. Знаете, вот просто несколько таких мыслей. С чем связана наша готовность слушать Слово Божие? С чем связано? Прежде всего, я понимаю, что с ожиданием от Бога. Мы должны ожидать от Бога, когда мы идем в Дом Божий. Что Он нам скажет? Потому что если ты не ожидаешь от Бога, вопрос, от кого ты ожидаешь? И еще вопрос, что ты ожидаешь вообще, ходя в церковь? Как такая мысль, да, типа, кто заставляет вас топтать дворы? Понимаете? Никто же насильно не тянет. Поэтому, конечно, мы должны с ожиданием от Бога. То есть, я верю, что духовную жажду, дорогие, восполняет только Бог. Духовную жажду. Иисус говорит, кто жаждет ко мне, кто жаждет, иди ко мне и пей. Он не говорит, иди там, я не знаю, Оля, восполни свою твою духовную жажду. Или еще какой-то там телепроповедник, да? Нет, он говорит, иди ко мне и пей. И поэтому, дорогие, духовную жажду восполняет Бог, смотрите, они выбранные тобою люди. Только Бог. Аминь. Вы понимаете? Да. Выбранные тобою люди. Поэтому наше ожидание, дорогие, оно не должно зависеть от каких-то конкретных людей. 2 Тимофея, 4 глава, с 3 стиха написано, ибо будет время, смотрите, ибо будет время, он писал в то время, но оно уже наступало, да? Будет время, когда здравого учения принимать не будут. И ты можешь, конечно, сейчас сидеть и сказать, а кто сказал, что твое здравое? Но явно не ты. Явно не ты мерила, вот я тебе серьезно говорю, явно не я мерила, явно не ты мерила вообще, что здраво. Потому что если мы без Слова Божьего, тогда, конечно, у нас здраво ничего не будет. Но если мы со Словом Божьим, не ты определяешь, насколько оно актуально для церкви или не актуально для церкви. Понимаете, почему? Потому что ты всего лишь член церкви. Часть церкви, да. Ты не вся церковь. Поэтому ты не определяешь. Даже если тебе что-то не вместилось, ты не можешь определить. В целом церковь может. Если церковь окормляется, значит
Дело есть, да? Итак, вот смотрите, здравое учение принимать не будут, но по своим прихотям. Это вот по своей оценке, по своим вот этим вот, знаете, я думаю, что вот это лучше. Я вот этого хочу. Будут избирать себе учителей, которые, смотрите, льстили бы слух. Понимаете, вот и от истины написано, отвратят слух и обратятся к басням. Басням, да, будут перемалывать что-то там на служениях вообще к Богу не очень относящееся. Но ты, смотри, а дальше он говорит, Павел, Тимофею, но ты будь бдителен во всем. Да, и что такое написано, будь бдителен, да, бдителен, там другие переводы говорят, будь трезв, соображай как трезвый. Или написано, владей собой, не уклоняйся ты за баснями, за всеми этими. Не уклоняйся ты туда-сюда, понимаете? Ищи здравого учения, которое поможет тебе созидаться не в того, кем хочется, а в того, кем Бог тебя хочет видеть, куда Бог тебя хочет привести. И вот, дорогие, если мы жаждем, Бог, конечно, даст источник. И смотрите, даст источник даже там, где его не видно. Даже там, где его не видно. Ты можешь думать, да что я тут получу? Вот если так думаешь, ничего не получишь. Если бы Израиль сказал, да что хорошего может быть от этого парня, от плотника из Назарета? Что хорошего? Вот когда они так сказали, ничего не получили. А если бы они сказали, слушай, это тот парень из Назарета, плотника, сын, который сейчас как пророк ходит по всему, где он? Тогда бы они получили. Понимаете? То есть это совершенно другое отношение. Поэтому Бог может дать источник, открыть его там, где его даже не видно. Ты зашел в пустыню и думаешь, что ты там умрешь, а Он открывает источники. Он открывает тебе, потому что ты Бога любишь, ты Его ищешь. Он открывает тебе источники, а их не видно. Это же была пустыня, все было плохо. Ты думал, ты оставленный, а Он открывает. И с упованием, дорогие, на Бога, а не на людей. Ты сможешь воспринимать Слово даже от тех, кто служит именно тебе. Именно тебе. Вы знаете, интересно, Бог дал дары церкви, чтобы они послужили именно тебе. Именно тебе. А ты можешь смотреть куда-то за забор и хотеть чего-то другого. Я помню, знаете, когда маленький был, родители меня что-то так наказали, и я такой, знаете, сижу, и у меня такая мысль пришла, вот бы мне вот родители вон тех, вот у друга моего, они не такие. Я понимал, что это глупость просто ребенка, в смысле, который что-то надулся, и такие сразу, знаете, вот того бы родителя мне, вот тех бы мне служителей, я бы точно стал духовным. Поверь мне, не стал бы. Не стал бы ты духовным. Духовность, дорогие, она от Бога зависит, не от людей. Поэтому мы сможем воспринимать Слово. Сможем. Я помню, один пастор мне рассказал историю. Он говорит, приехал на какую-то конференцию, сел опытный, уже зрелый пастор, сел на собрании, знаете, и выходит парень молодой проповедовать. Вообще молодой, мальчишка. И знаете, у него говорит, первая мысль моя, чему мне можно учить этот сопляк? Понимаете? Почему? Ну я же типа, часто так люди, я же типа уже столько в церкви, я уже такой просто духовный гигант. Очень влиятельный человек, да? И выходит мальчишка. А чему у меня? Давид такой выходит, знаете, перед Голиафом, все такие, что это, цирк, что ли, приехал? Сейчас какое-то шоу будет, что ли? Мальчишка против гиганта. И он завалил гиганта. И так же пастор говорит, он говорит, но он не сказал, что он пережил нечто подобное, да, это я сейчас как бы добавил. Но сам смысл, Бог ему говорит, ты что думаешь, я тебе, то есть, только через прославленных буду пророков говорить, что ли? Я, говорит, тебе через любого человека могу сказать в твою жизнь. Через любого человека. Вспомните пророка Ваала. Ослица для него говорила. Ослица для него говорила. Поэтому, дорогие, наша готовность, она зависит от нашего ожидания. Ожидание того, что Бог восполнит наш духовный голод. Мы идем и думаем, Господи, благослови. Благослови, дай мне сегодня слово. Я нуждаюсь сегодня в слове к себе. И если человек не ожидает от Господа, то он и не будет готовиться. Не будет готовиться.
Поэтому, если ты не жаждущий, то ты не идешь, в смысле, за словом. Ты просто идешь что-то там, что? Пожертвование дать? Поставить кого-то увидеть? Понимаете? У нас должна быть жажда. Должна быть жажда. К сожалению, я, конечно, вот иногда, знаете, слышу, и не только у нас, что это слово не актуально для меня. Ну, дорогие, тебе нужно быть готовым к слушанию в собрании, да, к слушанию там, где Слово Божие говорится. И там не обязательно будет то, что ты заказывал. Понимаете? Слово Божие не заказывают. Оно просто говорится. Вспомните Израиль, когда приходили пророки. Они что, музыку заказывали, что ли? Да они пришли, пророки, как вывалили все. Если бы я был для вас такой пророк, вы давно уже меня распяли. Они как вывалили все. И Израиль никогда не был готов к тому, что он говорил, пророки говорили. Всегда, знаете, все так это... Некоторые цари убить прям хотели этих пророков, а кого-то и разделывались, понимаете? Поэтому, дорогие, мало, конечно, кто готов к тому, что Слово Божие говорит. Поэтому оно обличает, и оно не всегда уместно. А может быть и вдохновляет. Тогда, конечно, хорошо, да? Но мы не готовим, в смысле мы не знаем, что произойдет в данный момент, когда Слово Божие говорится. Нужно быть готовым, дорогие, к слушанию. И знаете, что самое интересное? Я одну вещь такую увидел для себя. Когда Слово Божие, мне кажется, в смысле, вообще, что тут было для меня? Что было для меня? Я думаю, что-то непонятно. Надо, знаете, надо еще раз переслушать. Я не просто вычеркиваю эту проповедь и говорю, все, забыли. Я говорю, я еще раз переслушаю. Почему? Мне интересно, что там было для меня. Потому что даже если я в данный момент ничего не пережил, ничего не почувствовал, я должен испытывать радость только от того, что Бог говорит церкви не просто в мои сферы, а в разные сферы церкви. И кто-то, если получил ободрение и ушел вдохновленный, я радуюсь, что Бог благословил сегодня кого-то. Понимаете? Вот такой настрой у нас должен быть. Радоваться мы должны, а не унижать, не уничижать, то есть как оценивая служение и оценивая служителей. Поэтому, дорогие, Бог говорит в разные сферы. Смотрите, Исайя, 61 глава, да, 7 известные стихи, 1 стих. «Дух Господа Бога на мне, да, ибо Господь помазал меня», смотрите, «благовествовать нищим». Если ты не нищий, для тебя эта проповедь просто будет как об стену горох. Понимаете? Ты должен нищим быть вот здесь вот. И дальше написано, исцелять послал сокрушенных сердцем. А если ты не сокрушен, на что ты надеешься? Если ты не сокрушен, если ты такой прям вообще уже духовный гигант. А если бы говорил Господь в твою жизнь? Ты бы его слушал? Ты бы его слушал? Или, знаете, как в Библии, я перелистываю то, что мне не нравится. Да, я читаю, дохожу там, говорит, до имен вот этих всех израильских. Я просто перелистал, все, дальше начал читать. Или, знаете, не понравился стих, он мне всегда не нравился, пропускаю его. Да более интересные истории. А если что, Бог, я Библию читаю. Понимаете? То есть, дорогие, когда мы не готовы слушать, мы и не получим. Понимаете? Просто, если ты не готов слушать, то ты не услышишь ничего, ты просто этого не получишь. Да, вот в заключении я, к концовке уже подхожу. Притча о 10 девах, кстати, очень известная, да? Я хочу с вами зачитать. Но прежде, смотрите, человек, который готов слушать Слово Божие, я думаю, он будет всегда мудрее тех людей, которые слушают только себя. Тот, кто готов слушать Слово Божие, он будет всегда мудрее. Псалом 18, 8 стих написано: «Откровение Господа верно умудряет простых». И вот, знаете, если простота уходит из твоей жизни, ты становишься действительно очень важным и значимым в своих глазах, да? Следовательно, ты перестаешь умудряться. От Бога умудряться.
То есть человеческая мудрость, она может в тебе возрастать, но от Бога умудряться ты перестанешь. Почему? Потому что простых Бог умудряет. Поэтому оставайся простым. А простой человек, знаете, когда он слушает Слово Божие, он начинает его понимать, да, и он будет готов к тому, что будет приходить в его жизнь. Он будет готов. И вот притча о 10 девах. Давайте я ее зачитаю. 25 глава, с 1 стиха. Это, смотрите, это то, что пришло в жизнь, я сразу такое предисловие делаю, 10 дев. 10 дев. Тогда подобно будет Царство Небесное 10 девам, которые, взяв светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них 5 было мудрых и 5 неразумных. Неразумные, взяв светильники свои, не взяли с собой масло. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих. И как жених замедлил, то задремали все и уснули. Но в полночь раздался крик: «Вот жених идет, выходите навстречу ему». Тогда встали все девы, и те поправили светильники свои. Неразумные же сказали мудрым: «Дайте нам вашего масла, потому что светильники наши гаснут». А мудрые отвечали: «Чтобы не случилось недостатка и у нас, и у вас, пойдите лучше к продающему, купите себе». Когда же пошли они покупать, пришел жених. И смотрите, готовые вошли с ним на брачный пир, и двери затворились. После приходят и прочие девы, и говорят: «Господи, Господи, отвори нам». Он же сказал им в ответ: «Истинно, истинно вам, говорю вам, не знаю вас». Итак, бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий. И вот смотрите, если посмотреть на этих дев, то у них на самом деле очень много общего. Смотрите, все 10 это девы, все 10, да? Все 10 взяли светильники, все 10 пошли навстречу. Вот все одинаковые по сути, как бы, да? Что еще написано? Все задремали, все имеют склонность, вот, знаете, не молиться всю ночь, а взять и уснуть. Да, у всех такая может быть история. Уснули, все встали, все поправили свои светильники. Вот у всех одинаково. Но смотрите, одни были мудрые, а другие неразумные. Неразумные говорят: «Мы ни о чем не заботились, вы нам дайте». А мудрые, смотрите, они интересно: чтобы не случилось недостатка. Это, вы знаете, это очень мудрый ответ. Чтобы не случилось недостатка, потому что вы сейчас даже об этом не думаете, они буквально говорят. Но чтобы его не случилось, вам лучше пойти и купить себе масло. Да, и они побежали, да? И что произошло? Они не были готовы, чтобы войти. Почему? Потому что жених пришел, он забрал только готовых. Готовых. И если вот, да, посмотреть на них, мы видим, что мудрые на самом деле ведут себя иначе. И вот эта притча, она показывает готовность, дорогие, смотрите, готовность мудрых в том, что они взяли масло. Они взяли масло, которым запаслись в свое время, то есть их жизнь не в этот момент мудрость проявилась. Она вообще была до этого момента, складывалась именно из шагов. Они всегда готовились. Они всегда были готовы к этому. Да, это просто вот произошло, вот они здесь, все, у них все есть. Почему? Они всегда так жили. Да? Они не ковырялись в тарелке, когда подавали им. То есть они принимали, развивались. И Бог сделал их мудрыми, умудряет, простых Писаний говорит. Так вот, они взяли масло для своих светильников, потому что на самом деле, когда ты берешь светильник и сам идешь, всегда тебе нужно только одно масло. Тебе больше ничего не надо. Если ты знаешь, что ночь будет длинной, тебе надо только масло. Тебе не нужна тушенка, тебе не надо 2 перемены одежды, тебе не надо спальное место, что-то. Тебе нужно только масло. Да? А глупость, смотрите, в том, что немало людей вместо того, чтобы действительно нужно, кидают в свою телегу вообще ненужные вещи. Супермаркет. И оказываются не готовыми войти. Не готовыми войти. Поэтому Писание говорит: бодрствуйте. Итак, дорогие, что я хочу сказать сегодняшним словом, да, сегодняшними вот этими размышлениями. Настраивай себя слушать Слово Божие и наблюдай, как ты его слушаешь. Что ты берешь в Господе для себя. Потому что, знаете, чтобы злое, оно просто не застало тебя врасплох.
и для доброго ты был готов. Аминь? Поэтому лучше слушать Бога, чем быть занятым собой. И быть готовым войти на брачный пир, вместо того, чтобы искать то, что ты сам игнорировал. Вот это масло, да? Ты проигнорировал его в свое время, а потом бежишь это же самое и ищешь. Поэтому Екклесиасты говорит: наблюдай за ногою твоею, когда идешь в Дом Божий, и будь готов более к слушанию, нежели к жертвоприношению. Иногда, дорогие, человек может даже служить Богу, принося этим какое-то жертвоприношение, и вообще не пытаться слушать Слово Божие. Настолько занят служением, что не слушает. Поэтому важно, дорогие, наблюдать, как я иду в Дом Божий, с каким сердцем, да, то есть я туда иду, и Екклесиаст, он сразу направляет: когда идешь, будь готов слушать. Ну, там же вот этот, да, вот этот, поэтому будь готов слушать. Но он же не тот, да, не тот, поэтому будь готов слушать. Но он же не вот тот, который там 100 звезд и 15 тысяч лайков, да, да, не тот, поэтому вот его будь готов слушать. В своем храме, куда ты идешь, будь готов слушать. Почему? Потому что Бог, дорогие, Бог, Он хочет тебе говорить в жизнь. В твою говорить жизнь. А мы, как, знаете, как те дети, да, не ковыряться в тарелке должны, а просто сказать: Господи, спасибо, что Ты кормишь меня, даешь все необходимое. И я доволен своей жизнью, и я благодарю Тебя. Аминь. Аминь. Давайте встанем. Аллилуйя. Помолимся. Аллилуйя. Господь Иисус, мы благодарим Тебя, Боже. Мы благодарим Тебя, Господи, Боже, за то, что Ты, Боже, говоришь церкви, Боже. За то, что Ты хочешь вести свою церковь, Боже. Вести, Господи, в это время, Господь. Вот в той ситуации, Господь, в которой находится церковь Твоя, Боже. И каждая церковь, она проходит индивидуально свои вещи, Боже. Она находится индивидуально в своем каком-то состоянии, Боже. Во имя Иисуса Христа. И как и пациент, приходя к врачу, врач говорит конкретно, индивидуально, Боже, этому человеку диагноз, так и Ты хочешь показать индивидуально каждому из нас, Боже, в чем мы нуждаемся, в каком направлении, Господи. Поэтому я молю Тебя, Господи, когда мы приходим к Тебе, Боже, Отец наш, дай нам, Господи, научиться приходить в собрание и настраивать себя, Боже, на то, чтобы мы могли выслушать Слово Твое, Господи. На том, чтобы мы могли быть открыты для Слова Твоего, чтобы оно могло достигать нас, Господь, во имя Иисуса Христа. Научи нас ожидать от Тебя, Господь. Отец наш, научи нас принимать, Боже, Слово Твое с радостью, Господь, в свою жизнь, Боже, во имя Иисуса Христа. Боже, мы можем быть благодарными. Мы можем быть, Боже, удовлетворенными, Господи, от того, как Ты заботишься о нас, Боже. О нас заботятся не люди, которые говорят где-то, Боже. О нас заботишься Ты, Боже, через церковь свою, Боже. Во имя Иисуса Христа, через Слово Свое, Боже. Поэтому, Господи, я молю Тебя, пусть вот церковь, она будет местом, Боже, нашего возрастания, Господь. Господи, местом нашего служения, местом того, где мы будем транслировать любовь, Боже, место того, Боже, где мы будем транслировать свою радость, Боже, во имя Иисуса Христа. И пусть, Боже, Слово Твое, Боже, оно приготовит нас к такой жизни, Боже, во имя Иисуса. Мы благодарим Тебя, мы благословляем, Господи, что у нас есть возможность, Боже, идти, Боже, в Дом Твой. Боже, что у нас есть возможность быть вместе, Господь, во имя Иисуса Христа. И что у нас есть возможность слушать Слово Твое, Господь. Потому что, Боже, когда мы сокрушены внутри, Ты можешь исцелить нас, Господь. Когда мы голодны, Боже, Ты можешь накормить нас. Когда мы переживаем жажду, Боже, аллилуйя,
Ты обязательно дашь источник, Боже. И я верю, Господи, что всякое воскресенье, Боже, когда народ Твой приходит, Боже, Ты открываешь свой источник во имя Иисуса Христа. Поэтому я молю Тебя, Боже, дай, Господи, чтобы Дух Святой, Он мог расположить так мое сердце, Боже, чтобы я был восприимчив, Господи, к тому, как Ты печешься обо мне, Боже. Аллилуйя, Иисус. Спасибо Тебе. Мы благословляем Твое святое имя. Благодарим Тебя за этот день. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь.